Так, продолжаем мы строительство нашего станка. Вот мы уже сделали в основном все основание, закрепили все узлы. Как видите, крепление непосредственно, где будут стоять ножи, где заточки уже. Крепление, где будет зажиматься заготовка для долбежника. Заготовку, то есть, чтобы закреплять заготовку, взяли от рубильника вот такой механизм. Может, кто-то где-то встречал. Довольно-таки интересный механизм. Здесь стоит шарик, и он как бы защелкивает ее, когда проходит. Ну, кто-то использует винты, кто-то использует эксцентрики. Мы взяли от рубильника. Было у нас такое, мы такое взяли. Смотрим, как это все держится. Вставляем заготовочку. Ставим заготовочку. Подводим. Нажимаем. И она защелкнулась. Ну, надо просто немножко сильнее нажать ее. Ну, если нам не понравится, переделаем на винт. Но пока сделаем такой механизм. Так, поставили стол. Поставили, чтобы стол поднимался. Что еще сделать? Закрепили двигатель. Крепление двигателя довольно-таки своеобразное. Вот он снимается, и двигатель можно сдвигать. Уголок, как вы видите, здесь кусочек квадрата вырезано под пластину для двигателя. Ну, чтобы было видно. Одеваем. А здесь уже пластина двигателя. И болтом фиксируем. То есть можно подвинуть туда-сюда двигатель. Это крепление, что касается двигателя. Так, осталась нам электрическая часть. Электрическая часть. Ну и отрегулировать все. Посмотрите, как это все-то работает. Продолжаем мы дальше.